Почему, дедуля, у тебя слеза? Почему, дедуля, прячешь ты глаза? Кто тебя обидел, можешь рассказать? За тебя я буду драться воевать. Дорогой внук, нет, не плачу я, просто вспоминаю о былых боях, когда был я молод, родину любил и врагов проклятых под Москвой бил. Там друзей военных много полегло, вспоминать об этом сердце тяжело. И в победу в мае встретили не все, там лежать остались утренние росе. Так живи, мой внук, и войны не знай. С каждым годом пусть приходит май. Улыбайся, солнце, весело играй. И что было с нами, ты не забывай. Тыл арыт төскін, ырхаңын, сөңгін, таскын симелескін, укулат темерген. Тыл арыт кытан ақын, тағы бұхармаскын, қаталыла қысталгын, леккей кимаскын. Тыл арыт чачыкеген, әлеккейген, сана қоту салаллаған, үйір құтыллаған. Тыл арыт күнчалгын, арыт тапталгын, арыт қамалтағын, арыт үрдік жалгын. Өстеқпір бол күнчал, ие дойды бар таптал, қоғанға қамалта, үшігейге үрдік жол. Текінден мен адым Василия Федел дүрлікі отыз қуаттын. Иккіз квас веден әчетәбін. Ағам суды бұқ қоғанын, аған ихіндәдем. Баянай. Соқтынатақ, қада соққынақ, әқкіхе анава, түң таяға үңгідар, ов оннасы қаға совадың қавадан қаскығы қамтадың. Баянай әкәм, ән үдік сон ақар, ауыпын аттым. Түң таяға бұйығар, таяға соватым. Сасуақ қада суақ, кынатын аннынан өбігім ұчода сыдақпа ұхықты. Меня зовут Никифоров Степа, я ученик 3 Б класса Верхневилюйской средней школы номер 2. Я хочу вам рассказать поэму Роберта Рождественского «Помните». Помните, через века, через года, помните. А тех, кто уже не придет никогда, помните. Не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой, стихами, жизнью просторной. Каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какою ценою было завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою, отправляя в полет, помните. А тех, кто уже никогда не споет, помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли помните. К мерцающим звездам, ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту принесите через года и жизнью наполните ее. Но тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Галина Станиславская. 8 сентября – обычный день недели. 8 сентября – обычный день недели. Начало осени, красивое и яркое. Сентябрьский ветерок, и голуби летели, и лес к себе манил людей подарками, и тишиной, и свежестью дыхания привычно занималось утро раннее. Так было до того,
или потом, но в этот год беда стучалась в дом. В том 41-м памятном году железным обручем сковала красоту безжалостный губительный охват, жизнь ленинградцев превративший в ад. Блокада. Нам, живущим, не понять, что чувствовал ребенок, угасая, везя на санках умершую мать и губы от бессилия кусая. Звучат сирены метронома звук, тревожит память деточек блокадных. Им выпало без счета адских мук, труда для фронта без речей парадных. Им выпало, но люди не сдались, не сдался город, взрослые и дети. Их памяти, живущей, поклонись и расскажи, пусть помнят нашим детям. Робин рождественский, помните, помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в гордость дышите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны, хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секунды, каждым дыханием. Будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, какой ценою завоевано счастье, жизнью наполните. Песню свою отправляя в полет. Но кто уже не споет никогда? Помните, детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли к мерцающим звездам ведя корабли. Помните, встречайте встрепетную весну. И помните, люди, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Но кто уже не придет никогда, заклинаю, Мақталар мен маны үрағым, маны үдүжуара волгуттан, ақтыбыт санабын сүйірді, үйтарым әйеға ағарды, үтүләқ мен күнді үрағым. Сен үрақ сиренен сиелем мен, ол баян бұғалан тұрабын, көрсүйі
Стихи Степана Герасикова «Летела с фронта похоронка», читает Радомир Адамов. Летела с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лизал воронки. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь, а он лизал и вспоминал сестру и мамку, лизал и тихо умирал. Пробита плоть была на вылет, и кровь стекал в черный снег, а он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался и вспоминал родимый дом, и пересилив боль поднялся, и автомат поднял с трудом. Он перекошенные лица горячим выплеснул свинец, и, приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летел с фронта похоронка, уже стучался почтальон. Солдат глаза, закрыв воронки, на миг опередил ее. Владимир Высоцкий. Он не вернулся из боя. Почему все не так? Вроде все как всегда. То же небо, опять голубое. Тот же лес, тот же воздух, та же вода. Только он не вернулся из боя. Мне теперь не понять, кто же прав был из нас в наших спорах без сна и покоя. Не стало хватать его только сейчас, когда он не вернулся из боя. Он молчал не впопад, не в такт подпевал. Он всегда говорил про другое. Он не спать не давал. Он с восходом вставал, а вчера не вернулся из боя. То, что пусто теперь, не про то разговор. Вдруг вспомнил я, нас было двое. Для меня будто ветром задул костер, когда он не вернулся из боя. Нынче вырвалась, будто из плена весна. По ошибке окликнул его я. «Друг, оставь покурить!» А в ответ тишина. Он вчера не вернулся из боя. Наши мертвые нас не оставят в беде. Наши павшие, как часовые, отражается небо в лесу, как в воде, и деревья стоят голубые. На землянке места хватало вполне. На все время текло для обоих. Все теперь одному. Только кажется мне, это я не вернулся из боя. Александр Твардовский. Рассказ танкиста. Был трудный бой, все нынче как спросонку, и только не могу себе простить, из 1000 лиц узнал бы я мальчонку, а как зовут, забыл его спросить. Лет 10-12, бедовый, из тех, кто главарями у ребят, из тех, кто в городишках прифронтовых встречают нас, как дорогих гостей, машину обступают на стоянку, таскать им воду ведрами не труд, приносят мыло с полотенцем к танку и сливы недозрелые суют. Шел бой за улицу, огонь врага был страшен, мы прорывались к площади вперед, а он гвоздит, не выглянуть из башен, и черт поймет, откуда бьет. Тут угадай-ка, за каким домишкой он примостился. Столько всяких дыр. И тут к машине подбежал парнишка. Товарищ командир, я знаю, где их пушка. Я разведал, я подползал. Она вон там в саду. Да где же, где? А дайте я поеду на танке с вами. Прямо проведу. Что ж, бой не ждет, влезай, дружище. И вот мы катим к месту вчетвером, стоит парнишка, мины, пули свищут, и только рубашонка пузырем. Подъехали, вот здесь, и сразу с развороту заходит в тыл и полный газ дает. И эту пушку заодно с расчетом мы вмяли в рыхлый жирный чернозем. Я вытер пот, душила гарь и копоть, и помню, я сказал: «Спасибо, хлопец», и руку как товарищу пожал. Был трудный бой, все нынче как спросонку, и только не могу себе простить, из 1000 лиц узнал бы я мальчонку, а как зовут, забыл его спросить.
Menzgillim, güç olurken güç, güç sanağım battadır, samırdağı gün, güç hardahtım da gün, güç iki günne, güç kimi doğumdan, kadefbet kimine, güç hızak siften, suluk da soğar, suyası bir bekke, bacının bilge, güç migin, nevgillim, özbüt ölbüt, kim küppedah olettin, jollokun yedin, gecil tun bilbedah, ki öydöbet, küspes küs en sahanın, ki bu bubbun, en biri bilekbit, tırnağa bubbun, en kütün diye, ol kudduk, kinten de olduk. Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло, а кто не ждал, то пусть скажет повезло. Не понять не давшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Wait for me, and I'll come back. Wait with all you've got. Wait when dreary yellow rains tell you should not. Wait when snow is falling fast. Wait when summer's hot. Wait when yesterday are past, others are forgot. Wait when from that far off place letters don't arrive. Wait when those with whom you wait doubt if I'm alive. Ольга Маслова. Пусть будет мир. Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды. Матери плачут, и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа и гибнет планета. Но неужели вам это нравится? Война — это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пускай на земле будет мир, будет дружба. Пусть солнце лучистое всем нам сияет, а войн никогда и нигде не бывает. Роберт Рождественский. Баллада о красках. Был он рыжим, как из рыжиков рагу. Рыжим, словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселую была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным-черным у нее. Черным, будто обгоревшее самолье. Хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была черна. В 41-м, 40-памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли, поклонились маме в пояс и ушли. Довелось в бою почуять молодым рыжий бешеный огонь и черный дым, злую зелень застоявшихся полей, серый цвет прифронтовых госпиталей. Оба сына, оба двое, два крыла, воевали до победы. Мать ждала. Не гневила, не кляла она судьбу. Похоронка обошла ее избу. Повезло ей, привалило счастье вдруг. Повезло одной на 3 села вокруг. Повезло ей, повезло ей, повезло. Оба сына воротились в село. Оба сына, оба двое, два крыла. Плоти стать, золотистых орденов не сосчитать. Сыновья сидят редком к плечу плечо. Ноги целы, руки целы, что еще? Пьют зеленое вино, как повелось.
У обоих изменился цвет волос. Стали волосы смертельной белизны. Видно много белой краски у войны. Давид Самуилович Самойлов. Сороковые. Сороковые, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные. Гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко. И погорельцы, кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете, худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный, и я с девчонкой балагурю, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю, и все на свете понимаю. Как это было? Как совпало? Война, беда, мечта и юность! И это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые.